Это Monsgeek Fan 60 Pro не просто красивая механическая клавиатура, а клавиатура с магнитными переключателями. В переключателях обычных механических клавиатур есть два контакта, которые замыкаются между собой в определенные точки, в то время как в магнитных переключателях нет таких контактов, но зато есть магнит, который создает магнитное поле. Силу этого магнитного поля считывает датчик Холла, который находится на плате. В свою очередь это дает несколько преимуществ, которые невозможно получить на обычной механической клавиатуре. Это, конечно же, регулируемая точка срабатывания. В обычных механических переключателях точка активации и деактивации фиксирована, а в магнитных ее можно настроить в различном диапазоне. Одна кнопка и много действий. Так как датчик считывает всю длину хода клавиш, то это можно использовать для настройки макросов. У магнитных переключателей совершенно другие тактильные ощущения и звук.